В эфире программа «Новости». С вами Марфирина Алексеева. Добрый вечер. Выпуск мы начнем с брифинга о ситуации с паводком на территории Якутии. Предлагаем послушать. По гидрологической обстановке на сегодняшний день по ряду населенных пунктов на реках Индигирка и Яна уровни воды полностью снизились. Территории населенных пунктов освобождаются от подтоплений и негативного воздействия водных объектов. Тем не менее, на сегодняшний день для органов управления работа в режиме чрезвычайной ситуации сохраняется в 3 районах, а это в Сунтарском, Верхоянском и Хангаласском районах. В указанных районах на сегодняшний день продолжается мероприятие по ликвидации последствий паводка. Повторюсь, в остальных районах вода полностью освободила подтопленные территории. На сегодняшний день активно идет работа комиссии по обследованию объектов, в том числе и жилых помещений, для определения размера ущерба и планов для формирования планов ремонтно-восстановительных работ. Организована доставка гуманитарной помощи пострадавшим, продолжается сбор добровольных пожертвований. Кроме этого, в пострадавшие населенные пункты завезены лекарственные препараты по заявкам органов местного самоуправления и дезинфицирующие средства для обработки территорий. Кроме того, для проведения и оказания этой помощи пострадавшему населению сегодня дополнительно направлены 30 бойцов студенческих строительных отряда в Верхоянский район. Также в соответствии с поручениями руководства республики перед органами исполнительной власти республики поставлены задачи по активизации работы подсчета ущерба и начало и своевременное завершение аварийно-восстановительных работ. В целом работа ведется в круглосуточном режиме, принимаются все необходимые меры для скорейшего восстановления инфраструктуры и жилья, и своевременной подготовки к предстоящему отопительному сезону. Далее перейдем к новостям, озвучу основные темы выпуска. На утро в регионе зафиксировано 76 лесных пожаров на территории 11 районов. Подробнее о пожароопасной обстановке. В Алекминском районе работает правительственная группа по вопросам сельского хозяйства о последствиях паводка. В Берджигистяхе продолжается газификация жилого сектора по 3 улицам. Подробнее о работе. Переговоры между Вашингтоном и Тегераном могут принести результаты уже в течение ближайших 48 часов. Об этом заявил президент США Дональд Трамп перед вылетом из Лос-Анджелеса. Ранее госсекретарь США Марко Рубио сообщил о том, что окончательная договоренность о проходе судов через эту важнейшую транспортную артерию может быть достигнута в ближайшее время, отметив, что в данном направлении достигнут определенный прогресс. На утро в регионе зафиксировано 76 лесных пожаров на территории 11 районов. Общая площадь, пройденная огнем, составляет свыше 400 тысяч гектаров. При этом площадь активного горения более 600 гектаров. За минувшие сутки количество очагов увеличилось на 3. Было задействовано 403 человека и 50 единиц техники. Динамика показывает, что по сравнению с прошлым годом число очагов сокращается. При этом рост общей площади связан с особенностями проведения крупных пожаров. Они продвигается медленно, но стабильно. Ксения Рахматуллина, руководитель пресс-службы, сообщила об этом. Особое внимание населенному пункту Эйк. Там на защите стоят 135 человек и 17 единиц техники, в том числе сотрудники МЧС России и службы спасения Якутии. Вокруг поселка обустроена минерализованная полоса, имеется искусственный барьер от огня, а с одной стороны надежной естественной преградой служат озера. Кромки огня со стороны жилых территорий отработаны.
Для контроля обстановки используется сразу несколько уровней мониторинга. Сейчас угрозы населенным пунктам и объектам экономики нет. Также отсутствует задымление в населенных пунктах. В Лёкминском районе работает группа под руководством депутата Госдумы России Галины Данчикова. Один из важных вопросов, рассмотренных в ходе рабочего визита, стал вопрос о ситуации в сельском хозяйстве Лёкминского района. Летним паводком было затоплено 7958 гектаров из 11 тысяч гектаров, пригодных к сенокошению. Вода убывает медленно. 661 гектар скошен на 3 августа. Заготовлено 653,5 тонны, что составляет всего чуть более 4,5% от плана. Подсчет ущерба сельскому хозяйству района завершен. На уровне правительства республики решается вопрос о выделении финансирования. Август месяц, как я уже сказал. Но у меня единственная просьба к Минсельхозу, если там коллеги слышат, что все-таки для того, чтобы было понимание того, какой объем нужен будет дополнительно откуда-то привлекать и какие ресурсы финансовые для этого потребуются, нужно просто определиться по конкретной дате. Это будет 1 сентября, там 15 сентября, 20, 1 октября. Тогда все будут понимать, когда это решение будет принято. В Биджигистяхе продолжается газификация жилого сектора. В данный момент работы производятся в микрорайоне Юрдел. 3 распределительные сети проходят по улицам Анчары, Чагда, Бекасова. Работы ведутся по программе социальной газификации. Общая протяженность 1500 метров с прокладкой труб диаметром 160 и 110 миллиметров. Из 70 земельных участков заключено договоров с 62. Также заключили договоры с управлением ветеринарии, с ветеринарно-испытательной лабораторией и природным парком Сине. Весной этого года наши жители микрорайона были отключены от центрального отопления. И благодаря правительству по программе газоснабжения были выделены субсидии по 150 тысяч рублей. И уже наши соседи и мои знакомые уже успели поставить печи, а некоторые купили даже газовые плиты, печи и уже готовы к подключению природного газа. Главная библиотека республики переживает масштабное обновление. В основном в здании идет капитальный ремонт. Сейчас основные действия проходят на 3 и 4 этажах, где находятся читальные залы. Подробнее о ходе ремонта в сюжете далее. Работа в Национальной библиотеке близится к финалу. Рабочие укладывают керамогранит, красят стены и устанавливают новые потолки из гипсокартона. Впереди установка современного освещения в соответствии с дизайнерским проектом. Во главе идеи – изображения и архитектурные решения, объединяющие стили нескольких эпох. Мы стоим на 4 этаже, зал «Мыслитель». Тут у нас есть еще сложности были по советским блокам. Тут стеклянные советские блоки стоят. Решили оставить это, но мы решили тут совместить классический стиль. Думаю, довольно так получилось красиво, не броско, так скромненько, но стильно, скажем. Сам капремонт должен был окончиться еще 31 июля, но в связи с задержкой поставки материалов работы немного отстают от графика. Тем не менее, подрядчик обещает поставить точку в ремонте в августе. Сейчас личные материалы потолочные должны прийти, еще дополнительно должны прийти гранит. Это если сделают, придут, они должны все в августе месяце закончить эту работу. Мы надеемся, что в августе закончим эту работу. У нас читателям будет очень приятно зайти, новый ремонт сделано. И здесь работает дизайнер, поэтому будет уютно и людям приятно будет здесь читать книги. Капитальный ремонт проходит в рамках федерального проекта «Семейные ценности и инфраструктура культуры». За более чем 3 года с начала ремонта были обновлены 1 и 2 этажи, фасад здания, лестничный пролет, электрические сети и многое другое. Уже к осени Национальная библиотека предстанет для посетителей в новом свете. Тимур Калмогоров, Артумен Наговицын, Якутск.
В России с 1 октября появится возможность вносить наличные через банкомат одного банка на свой счет, открытый в другом банке. Подключение кредитных организаций к этому сервису будет добровольным. Перевод себе более 200 тысяч рублей по СПБ может быть признаком мошенничества. При этом сумма внесенной наличности не должна превышать 25 тысяч рублей за одну операцию, 50 тысяч рублей в течение суток и 200 тысяч рублей в течение одного месяца. Новый механизм будет работать через систему быстрых платежей. Указания вступают в силу с 1 октября 2026 года. Министр обороны Андрей Белоусов подписал приказ об определении порядка и условий назначения и осуществления единовременных выплат военнослужащим Вооруженных сил России, членам их семей. Документ детально регламентирует порядок назначения и осуществления единовременных выплат военнослужащим, получившим ранения на территориях Белгородской, Брянской и Курской областей, а также членам семей погибших. Документ вносит важные уточнения в систему социальных гарантий и делает процесс получения выплат более прозрачным и быстрым. В молодежном центре «Патриот» прошел республиканский форум «Северный рубеж», организованный Народным фронтом Якутии. Главным гостем мероприятия в рамках всероссийского проекта «Все для победы» стал известный сербский доброволец Диан Берич. Форум собрал различные волонтерские, добровольческие организации и молодежные движения, которые оказывают всестороннюю помощь бойцам СВО. Главной темой форума стало проведение итогов работы Народного фронта и обсуждение продолжения оказания поддержки участников СВО. Народный фронт с 2022 года, то есть максимально старается оказывать помощь «Все для победы», то есть в рамках проекта. То есть этот проект не единственный, у нас есть такой еще проект «Радары НФ», есть кибердружина, есть еще, соответственно, ряд других проектов, которые, то есть, мы реализуем в рамках форума. То есть сегодня мы обсудим вообще, соответственно, что нам необходимо, как усилить взаимоотношения, то есть вот эта связка, получается, республики, то есть с зоной, как говорится, той, которая у нас на сегодняшний день есть, то есть где восстанавливается там и Кировская, получается, и Докучаевск, и, получается, работа ведется, то есть именно по поддержке, которые ребята находятся на нуле. В ночь на 6 августа в центральных Заречных, Усть-Майском и Тампунском районах, а также на севере республики при прояснении в пониженных местах ожидаются заморозки до -2 градусов. В Якутске ночью тоже будет прохладно, но до минусовых температур не дойдет. Прогнозируют до +5 градусов. Днем обещают +20, день пройдет преимущественно без осадков. В большинстве районов в четверг ожидают погоду также без осадков. Такими были новости к этому часу. До встречи в дальнейшем выпуске.